Слушаю вас. Вон та хрень на улице. Она продается? А, вон та рухлядь, что ли? У нее двигатель сдох. Нафига тебе эта груда металла? Да пофиг. Продай, сколько просишь? Послушай, девочка, из какой провинции ты к нам пришла? А те еб... С виду такая симпатичная девушка. А материшься, как сапожник. Завязывай щелкать клювом. Ну чё, ты продашь мне вон тот хлам? Не жопся уже. Алмаз и в навозе остается алмазом, а сломанный мотоцикл – мотоциклом. Прости, не в тему ляпнул. Хорошо. Значит, окончательная цена – 300. Отсоси у тракториста. Да что за шмон она тут устроила? За вот эти припомпасы и за мотик я плачу 250 вон. Я не принимаю китайские купюры. Просто улет, он мастер на все руки. Так про меня водилы говорят со всей округи. О машинах знаю все, работаю четко как таймер. Мне привези, я починю хоть адронный коллайдер. Сечешь? Там постучу, тут подкручу. Я доверяю в жизни лишь домкрату и разводному ключу. Готово, не поточит носа комар. Немного вымазан в черный, чё? I'm a black star. Ну бывают же такие упертые девчули, а? Чокнутая. Она думает, что у нее хватит ума завести этот мотоцикл. Что только не перетерпела эта железяка. И дождь, град и снег. На него даже бомжи мочились. Что? Эй, да как же...